Подожди, покажи его. Сейчас. Ну только близко, не надо мне. Чего? Не надо. Чего? Ну, Матвей, я на видео снимаю. Твою фобию. Филимон, Матвей, я на видео снимаю. Покажи мне там снизу его. Он здоровый. Это тот, который скрикечет. Скрикетает. Который... Да не, я думаю, они крыльями так дребезжат. Мария уроки учит. Ну, короче, на. Папа. Все, можешь отпустить, все, я сфотала. Ну, не надо, не надо. Ты говоришь, отпусти. Степан культурно отдыхает, Филимон тоже на салфоне.